Гарик Гурамович, насколько я понимаю, большая делегация уважаемых людей была сейчас в ЦИКе. О чем говорили, что случилось? Пришли в связи с беспрецедентными нарушениями, которые мы наблюдаем последние дни. Кандидат Гумба на просторах российского телевидения всякие проводит встречи, какую-то реакцию обсудить вообще с ЦИКом, видят ли они это нарушениями, и какая у них будет реакция, и просить объективно подходить ко всем подобным вопросам. Диалог состоялся нормальный, Дмитрий Зурабович очень хорошо все понимает, отслеживает события. Есть рамки их компетенции, на что они реагируют. Вот, допустим, по встрече в аэропорту, где были откровенные нарушения касаемо законодательства выборного именно, там они отреагировали, написали прокуратуру, когда кандидат в президенты Гумба присутствовал в аэропорту как руководитель комиссии. А выборное законодательство не позволяет какие-то должностные обязательства выполнять, так как с него все эти обязательства снимаются после того, как он получает корочку кандидата, удостоверение кандидата, и все там участие в комиссиях и так далее, он нигде не должен участвовать. Это прямое нарушение 10 статьи. По этому вопросу ЦИК отреагировал, написал прокуратуру, ждет ответа прокуратуры. Навряд ли мы знаем, как наша прокуратура работает, и, наверное, они будут ждать окончания выборов. По сегодняшней ситуации конкретных нарушений ЦИК не может сказать, что это были нарушения именно законодательства предвыборного, так как они только на это реагируют, а остальные нарушения, которые касаются уже полномочий ее президента, так как никто не делегировал, не уполномачивал человека встречаться с высокими должностными лицами, договариваться о каких-то условиях экономических, по перетоку, по финансированию зарплат. Туда ни Рамшухович его туда не высылал. В итоге понятно, что это происходит, как в рамках выборной агитации, нагло и бесцеремонной. Они все эти вещи делают. Сейчас еще они планируют усадить кандидата Гумба в тестовый рейс, который должен прилететь, по нашей информации, прилететь 7 числа. Его там должны у трапа встретить как героя, который запустил аэропорт. Все это в рамках таких не совсем нечестных технологий, которые применяются штабом именно Гумба. Мы всего лишь требуем равных вообще условий для выборов без перекосов, но у них проблема в том, что они абхазскому обществу в рамках Абхазии ничего предложить не могут. Вы видели их предвыборные встречи, где они ничего людям не обещают, ничего не говорят о своих планах, у них нет даже программы. Программу они якобы сейчас формируют. Представьте, эта команда была 5 лет у власти, у них не было программы, они опять идут, даже смешно, они опять идут во власть и даже нагло заявляют, что программа будет формироваться, конкретная ложь, поэтому когда-нибудь, потому что еще 5 лет пытаются обмануть народ. Теперь к ним подключились какие-то силы, которым помогают на территории Российской Федерации. Вопрос, как подходит Российская Федерация к этим процессам, это их вопрос. Мы их не осуждаем, они считают это правильным и так поступают. Но Абхазия президента выбирает сама себе, народ Абхазии выбирает президента себе, его, слава богу, пока никто не назначает. Но Бадри Зурабовичу, кандидату в президента, кажется, что его можно назначить извне. В этом вся проблема. Поэтому, чтобы снять накал, предупредить в ЦИКе, чтобы они реагировали, чтобы, если реакция будет своевременная, и накала будет меньше. В таком формате состоялся разговор. И я вообще хочу обратиться к штабу Бадри, если есть здравые силы, которые хотят на самом деле прозрачных выборов, как они вещают, чтобы без грязи было, чтобы все было честно, чтобы наша сторона или другая признала выборы. Надо честную борьбу вести, а не заниматься такого рода манипуляциями. Это точно приведет к конфронтации, потому что такие выборы никто принять не сможет. Кандидат Гумба еще никаких не имеет должностных полномочий, едет и о чем-то договаривается с чиновниками высокого уровня. Может, он уже что-то им пообещал, как это делал Бжаня в свое время.
Вот это вообще не то, что странно, это уже слишком нагло, что такие вещи происходят. То, что он продолжает путь и подходы Бжани, это вот точно, 100%. Вот даже когда он после встречи в аэропорте, когда он был членом комиссии, как он преподнес себя, он после этого на эфире Абхазской радио сказал, что я буду заниматься этим, я занимался этим. Вот он на законы, то есть он вообще не взирает, не смотрит, ему наплевать на законы, потому что он так хочет. Вот манера поведения Аслана Бжани. То же самое делал он.